guess I'm just a play date to you. Гули, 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 гули. Кто же предатель? Я не предатель, я не предатель. Так, снимаю. Я не предатель. Давай тупо. Давай тупо. Мы будем. Ой, любое задание. Платон. Я раньше думала, что звали Платон. Платон. Платанон. Лодка. Платанон. Палатин. Ура, я наконец-то могу Палатон. А я первый раз могу. Ух ты, да неужели? Гуля. Гуль. Мимо. Я не знаю. Гуля из этого. Гуля. Он должен быть это. Если гуль, то он должен быть типа черным. Ну и все гуля убили. Так, мне кажется, это самый порт. Что такое скип? А может скажешь, почему как залезть в люк, как кузя? Пропустить голосование. Ислам. Лиза, хорошо, что я за тебя проголосую. А я за тебя проголосую. Не поняла. Да нет, я за тебя не голосовала. Не поняла. Да тихо, я за тебя не голосовала. Так, я кого проголосую? Лиза, запомни, если ты говоришь, что я за тебя голосую, то ты сразу... Ты готовься сразу. Мы не знаем, кто по-настоящему предатель. Интересненько. Вау. Все, я сейчас мне такая написала. Знак предатель. Дурочка. А я знаю, кто предатель. Господи, да. Вау, давай похлопаем. Давай. Да, все, я проголосовала. За тебя проголосовали. Да, в смысле, Платон, ты как бы голосуешь скорее? Да, давай. Я проголосовала. В смысле? Платон не был предателем. Почему все его обвинили? Это же твой друг из детского сада. Что ты ему сделал до такого? Да я вообще за Немаса проголосовала. Да? Нет. А кто за него проголосовал? Я. Ты сказала это. Я не казалось. Мне кажется, что мне подалось. Так, будем смотреть. Я слам и ам. Так, давайте думать. Давайте. О, я вижу, Кир по камерам ходит. Да в смысле, да в смысле. Так, сколько голосовать? Да, если ты предатель, там кто-то не знает, господи, давай похлопаем. Да, давайте. Самый порт. Может, за Алиса? За Алису голос. Да, за Алису. Да, нет. Да, нет, да. Двигатель. Верхний двигатель. Это все. Это реально стопудово. А я за Ислам. За меня проголосовал Ислам. Какой плохой. Ислам Ям оказался предателем. Пипец. Поздравляю вас.
ерунда. Прям там все трое, прям. Господи. Ой, вовсе я давно тебя хотела назвать. Да, я Идет. вовсе. Да, уже 6 минут. Меня сколько лет? Так, все, я не знаю. Тоже передату. Она снимает кино. А, что за кино? Ну, кому снимаем кино? Нам. Это вкус. Да, пипец. Я хотела баньку. Извините, кого Гули, пипец. Гули. Гули. Зачем? Мне 8 лет. Какой вам 8 лет? Ну, 87. Ай. А ладно, Нафига? Стоп, пока я не буду отсюда, я не буду покрывать. Кажется, сам синий. чем, а главное, Мне 55, кто там за мне 55? Зачем кто меня созвал? За кого? Мне кажется, так, что минутка паузы сейчас будет. Минутка паузы. Если по минут. А, все. Так, короче, все, сейчас. я вышла. Минутка ненормальности. А почему не могу сейчас? Ой, росточек ушло. Это белый, как ты это понял, если никто никого не убил? Логично. Ладно, не знаю, в следующей игре пойду. Ой! Вот я иду, кстати.